рожденная в деревне. На этом канале вы увидите, как мы купили этот недостроенный дом, делаем его своими руками, а также баню делаем своими руками, абсолютно все. И как вы знаете, летом мы готовим чаще всего на улице и кушаем, конечно, на улице, и решили обновить нашу обеденную зону. Вот так мы сделали стол, сверху доски прикрутили и покрыли льняным маслом. А низ уже покрасили вот в этот коричневый цвет. И также вот эту лавочку тоже обновили, покрасили в коричневый цвет. Все же нужно обновлять, правильно? Все приходит в негодность. Итак, и плавно перемещаемся к зоне барбекю, наверное, да? Зона костра. Здесь мы поставили уже круг, как он должен стоять, по центру определили. Это будет центр, нам нужно его вкопать. Что мы будем еще делать? Мы по периметру вот этого круга, но квадратом уберем вот этот верхний слой земли, покроем все пленкой, а сверху засыпем песок. Также у нас еще станет там лавочка, которую вы видели, как мы красили опять же. И здесь у нас будет мангал стоять и казан наш любимый. Вот так, работы много, трудимся. Поэтому смотрите нас, пожалуйста, чтобы не пропустить видео, нажимайте колокольчик и ставьте лайки, пишите обязательно комментарии. Начинаем мы нашу работу над зоной с того, что Андрей будет вкапывать вот это кольцо ровно до половины. Ну и, конечно, будем следить, чтобы уровень был. Ну, как-то так, пора начинать, уже что-то делать. Как раз солнышко спряталось. И будем сейчас периметр, поставим колышки и будем смотреть, чтобы ровно было. Разметим границы. Да. А вы оставайтесь? Погнали. Все, мы закончили с тем, что вкопали кольцо. Все по уровню. Вот, смотрите. Так, уровень. И вот так уровень. Все. Сейчас засыпаем обратно вот эту сторону. Все. И внутрь тоже чернозем и сверху песок. Да, будет такая зона костра. Все, продолжаем. Угу. Работаем. Первый этап для зоны для костра закончен. Мы вкопали кольцо ровно наполовину. Засыпали обратно туда грунт, который выкапывался. И также этот грунт немножечко распланировали вокруг. Что будем делать дальше? Дальше мы привезем сюда пару точек песка в зону для костра. Красиво так сделаем, чтобы у нас было замечательно. И еще разметим завтра, где у нас будет что стоять. Потому что у нас еще планируется лавка, мангал и казан. Вот и все. Ну а на сегодня мы будем заканчивать, будем продолжать завтра. Нам еще теплицу поливать и такие домашние дела. В общем, до завтра. У нас заготовительный сезон продолжается. Вот сколько лисичек мы насобирали. Посмотрите, вот так мы будем отваривать их и потом заморозим. Поварим минут 15, этого будет достаточно. Потом они охладятся и мы их заморозим. Надо на зиму запасаться. На улице. Да, а что? Удобно, мне кажется, правда? Вот такие у нас дела. Вот грибы уже уменьшились в размере, кипят. Мы засекли, сейчас 15 минут поварим и все. Вот, напишите нам в комментарии, кто еще так отваривает грибы для заморозки. Только мы одни такие или еще есть кто-то? В казане, да? Большой огонь дал. Угу. Но уже скоро почти будем, хотел сказать, выключать. Будем снимать с огня. Ну что, на улице, в доме
и потом жарко будут будет. остывать, и мы потом уже их заморозим, когда полностью остынут. Приступаем мы к укладке стенки. Андрей нарезал кирпича. Смотрите, замешали тут цемент. И все, можно приступать. Погода испортилась. Дождь идет, зато можно работать внутри. Что не может не радовать. Вот свет, процесс. Приехал брат Андрея помогать, Артем. Все, работают. Будем моментами показывать. Мешать им, конечно, не будем сильно. Погода у нас не меняется, зато в бане все меняется. Смотрите уже, как выгнали стенку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 рядов. Правильно, правильно. Сейчас небольшой перерыв, и дальше будут уже гнать стенку. Все меняется на глазах сразу. Вау. Я жду, не дождусь, когда это уже будет под потолок. Красота. Мне все нравится. Кирпичей пока хватает, но посмотрим, насколько их хватит. Если что, придется докупать. Вот такой процесс. Вот тут замачивают кирпич. Здесь раствор. И все. Красота. Вот такая красота. Всем здравствуйте! Это уже следующий день. Кроме того, что у нас стенка для печи в бане растет, к нам еще приезжают стройматериалы. Вот мы закупились утеплителем для утепления нашего дома. Для фасада, но с другой стороны. Также Андрей еще сегодня прикупил кирпича. Наверное, здесь у нас 50 штук. И там еще 30. 2 рейса он делал в близлежащий город Логойск. Идем смотреть, как выросла там стенка для печи в бане. Итак, идет прораб. Я иду. Ого, как она выросла-то! Угу. Класс. Вот так получается. Ну, молодцы, молодцы. Это мне? Вот такая стенка.
дневный итог. Вчера положили 7 рядов кирпичей, сегодня положили 11. С учетом того, что были перерывы на поездку за кирпичами 2 раза. Также нам привезли утеплитель фасадный. Тоже перерыв был. Но это все делается после работы вечером. Так что я считаю, что вообще очень много сделано. Ну прям не верится. Мне прям не верится. Так, через каждый ряд сетку не ложим. Новшество. Армируем вот такими подвесами. Ложим вот так. И все, получается, армируем. Где швы. Вот так вот. Ну, мне нравится, как камин. Как большой такой камин, правда? Но мы не зря покупали печь вот с этим вот экраном таким, правда, чтобы видеть огонь. Как камин. Ну вот такие у нас дела. Еще я сегодня заготавливала вишни на зиму, заморозила. Поэтому у нас процесс движется во всех направлениях, что не может не радовать. Ну а на сегодня все. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока. А я пойду разгружать машину. Загружена кирпичом. Он стоит там. Ну и, конечно, уберем беспорядок. За зону для костра мы обязательно займемся, но не сейчас. На днях. Утеплитель, который привезли сегодня, вот через окно загружают сюда в комнату. У нас потемнело. С баней на сегодня закончили, поэтому надо упорядочить утеплитель. Сколько там? 12 пачек. 12 пачек. Да, в общем, вам еще работы и работы, да? На ту сторону дома. Угу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шестая, да. Следующий ряд ты клади. На доски уже, наверное, да? Это наши доски на балкон. Они уже готовы, лаком покрыты. Ждут свой черед. Все, ну как вам? Все. Все на месте? Да, работа сделана. Пока. Всем здравствуйте, это уже следующий день. Как вы помните, вчера мы закончили на том, что заносили утеплитель в дом. Ну, а также немножко стенку сделали в бане. Так уже больше половины, я бы сказала. Посмотрим, как она подсохла. Чего? 11 рядов положили вчера. Меньше половины осталось, да? Вот я сейчас так смотрю. Я еще хочу купить специальную фугу и сделать черным швы. Будет красиво смотреться. Да, чтобы оно выделялось под печку, черные швы. Не стали ложить уже выше. Пускай эти ряды 11 подсохнут. И уже будем заканчивать в следующий раз. Кирпич вот куплен. Думаем, хватит этого. Тут 90 с чем-то штук. Ну что, пришла пора копать чеснок. Пойдемте на огород копать. Я уже с лопатой в руках. Посмотрим, как он там вырос у нас. Да, уже некоторые копают чеснок давно. Мы только сейчас. Сегодня какое число? Сейчас, секунду. Сегодня 29 июля. 29 июля. Скоро август. Давай начнем с этой стороны, да? Покажем, что у нас за чеснок. Давай я. Давай, подкапывай. Такие мелкие есть, не мелкие. Вот. Мелочь, мелочь, мелочь. Пока что мелочь. Да. Опять мелочь. Слушай, мы когда копали на еду, они были больше. Попадались большие. Таких мелких не было, да? Видишь, земля сырая. Да. Надо будет... Ничего, смотри, Вот, смотри. какие экземпляры есть. Хороший пошел.
Вот. Дай на ладошку. Отлично, это вообще супер экземпляр. Большой. Мгм. Ну, мне кажется, рановато еще. А мне Смотри. кажется, нет. Что будем выкапывать? Давай, нижние листья вон высохли полностью, да. Что, еще зелененький, Вот, раз. нижние листья. Раз, два. Два листа, если высохло, то все. Чуть поменьше. Ну, средний такой. Угу. О, Ну, хороший тоже экземпляр. Видишь, здесь уже как раз. Тут уже вот прям потрескалось. Да? Вот какой чесночок хорошенький. ну, Так, на еду какой? я скажу, вот, нормальный чеснок. Да? Для закаток тем более. Где Еще. мелочь, где не мелочь. Но земля сырая. Напомню, что мы эту грядку сейчас будем убирать. Продолжать грядки клубники. Это все будет клубника. Вон я усы сделала в баночке у меня. Проращиваются. Пролить надо, кстати. Да, и мы будем удлинять грядку клубники. Две. Нормальный чеснок. Я бы сказал средний. Да, небольшой. Пару мелких вон было сначала. А ну вот еще такой мелковатенький. О, Ну и крупные экземпляры. Да, опять же, да, такой. В сравнении с рукой моей. Ну, этот неплохой. Вот еще вот этот. все мелкие будут, Угу. видно. О, ботве. Вот, смотрите. Это полгрядки. Какой пол? Меньше, да. Ряда 2-3. Все, ложим сушиться. Копаем дальше. Выкопали мы чеснок с этой грядки. Разные есть экземпляры. Вот смотрите, вот большой, маленький. Всякого хватает. Ну, в принципе, мы довольны. Вот какой чесночок. В этом году у всех так себе чеснок. Да, что-то он не очень в В этом нашей году. области. Угу. Так, надо пролить сейчас мои усы. Видите, я проращиваю их. Вот. Все, продолжаем работать. Так, чеснок убрали. Дальше пошла огурцы собирать. Все уже качанчик можно своровать, да? Да, можно что-нибудь приготовить. Огурцов полно. Всяких разных. Давно не Там выбирали. буйволы такие. Здесь более-менее. Ну что, вы довольны огурцами? Ой, конечно, очень много огурцов. Можно делать все, что хочешь с ними. Кабачки будешь рвать? Да. Кабачки какие. Если хочешь. Большой? Там два таких нормальных. Вот. Молоденький кабачок. Мягенький. Угу. Один или два? Два. Ух, этот побольше. Вот такие дела огородные. Как всегда, на закатку будем брать и морковку, лучок, укропчик. Но это чуть попозже. Сначала огурцы. Перебираем огурчики. Такие большие не берем, а берем средний размер и маленькие для закатки. А на салаты пойдут уже побольше. Их можно разрезать и сделать салат на зиму с огурцов. Ну, погода стала лучше, чем утром. Утром был вообще туман. Думали, что так и останется. Расстроились. Ну, однако нормально все. Хорошо.